канале Алина ТВ. И сегодня, пока там Алина уехала в своей Англии, за границей, там, не знаю, город, и мне подарили такую кису, у меня еще есть собака, но ничего, не будем научить, пока там Даша подошла. Что там? У меня ничего нет. Мама, ты ж... Отдай кота. Сестра, отдай ты... кота. Нет, не там. Ну ладно, выбирай. Ой, киса, мы с ним на балкон, все. Эй, ты куда, кота? Мы на балкон, мы на балкон. Пусти. Ну иди готовься. Я тут посижу и посмотрю. Ты куда, котик? Ты куда? Мы уходим. Все. Линка, это мою. Это мою. Ну ладно. Вон тебя рыжик. Я с тобой больше не дружу. Я позвоню Алине и на тебя наябничаюсь. Алина меня младше. И что? Девочки поссорились и жили всю свою жизнь. Нельзя, я тебе больше не дам, Дася. Тогда дай кота. Марлика, тихо, Алёсь. Она вас целует. Она говорит, что люблю вас. Жаль, что нет таких желатинок в форме лайка. Так что поставьте нам лайк, подпишите, пожалуйста. Мы для вас стараемся. У нас не хватает времени, чтобы нормальное видео снимать. Но мы обещали, точнее, Алина обещала, что мы снимем видео на какой-то клип. Есть лайк, ставьте. Алина обещала то, что мы снимем видео там под песню какую-нибудь. Вы пишите в комментариях, под какую песню у вас снять клип. Так что ставьте нам лайки, подписывайтесь, пишите в комментариях, под какую песню нам танцевать. Пузатый, котатый, ня-ня-ня, буду я пить. Вот моя сестра. Это звезда, любимый наш. Мы будем мучить всего. Здесь, смотрите, он маленький еще. Кто его знает, убейте. Если вы знаете, ставьте лайки. Если не знаете, то тоже ставьте лайки. Да. И пишите в комментарии. А я включаю котобусы. Смотри, Аня, одевай ему каждый раз бусы. Держи. Скот танцует.
Коту тоже нравится песня. Брать тебя, брать. Втроем. Маленький, давай танцуй тоже. Кошаки убитые. Да, кисы. Видишь, ему нравятся бусы. Так он сейчас с ними танцует просто. Дай ему любые бусы, он так будет с ними танцевать. Под музыку. Ой, я вам сказала секрет котов. Ой, бусы увидел. Бусы. Он сейчас упадет. Мы упали, мы танцуем. Ой, ко мне пришли. Давай сюда. Давай тут. Тут просторно тогда. У нас целая комната есть, чтобы издеваться над бусами, да? Бусы сняли. На голову наденем аккуратненько. Он сам, а может. Он такой, смотри. Вот. Это невеста. Или жених. Вот, смотрите.